«Эй, свинья! Сегодня в честь праздника можешь сесть с нами поесть!» «Ха!» — ржали муж и его родственники. Я жила в таком аду уже 3 года. Но вдруг раздался стук в дверь. Тот человек принес мне лучший подарок в моей жизни — расплату всем моим обидчикам. Поднос дрогнул в руках Веры. Горячий жир от котлет плеснул на запястье. Но она даже не почувствовала боли. За столом хохотали 4. Ее муж Геннадий, его мать Зинаида Петровна, сестра Лариса и какой-то дальний родственник, имени которого Вера так и не запомнила за 3 года. «Чего застыла, корова?» — Геннадий хлопнул ладонью по столу. «Тащи уже жратву!» Вера поставила блюдо на стол. Руки тряслись. Она отступила к стене, как делала это всегда, чтобы не мешать, чтобы быть незаметной, чтобы не вызвать очередную волну насмешек. «Мама, помнишь, какая она была на свадьбе?» Лариса захикала, накалывая котлету на вилку. «Платье это дурацкая прическа. Я еще тогда Генке говорила, куда ты лезешь?» «Ой, не напоминай!» Зинаида Петровна махнула рукой с зажатым в ней куском хлеба. «Я сразу поняла, что толку от этой не будет. Ни готовить не умеет, ни убраться нормально. Одно слово — сирота». Вера стиснула зубы. «Сирота». Это слово они произносили так, будто оно было ругательством, будто потеря родителей — ее личная вина и позор. 5 лет назад ее жизнь была совсем другой. Отец, Николай Сергеевич, работал инженером на заводе. Мама, Татьяна Александровна, преподавала музыку в школе. Они жили в этой самой квартире, трехкомнатной, просторной, с высокими потолками и большими окнами. По воскресеньям мама готовила блины, отец читал газету вслух, а старший брат Максим подшучивал над Верой, таская у нее из тарелки самые румяные кусочки. Все закончилось в один октябрьский вечер. Родители возвращались с дачи. Они звали Веру с собой, но она отказалась. На работе был аврал. Нужно было сдавать квартальный отчет. Максим тогда был в командировке. Он служил в армии, потом перешел на контрактную службу в спецподразделение. Грузовик вылетел на встречную полосу. Водитель уснул за рулем. Отец и мать погибли мгновенно. Так, во всяком случае, сказали в полиции. Вера до сих пор не знала, правда это или просто попытка утешить. Максим прилетел на похороны. Вера помнила его лицо. Серое, застывшее, словно каменное. Он держал ее за руку у могилы и молчал. Потом они вернулись в опустевшую квартиру, и Вера впервые в жизни увидела, как ее сильный, несгибаемый брат плачет. «Я должен был быть здесь», — повторял он, — «должен был». Вера утешала его, хотя сама едва держалась. Они были близки с братом, разница в 4 года никогда не мешала. Максим всегда защищал младшую сестру, учил ее кататься на велосипеде, разбираться в людях, не давать себя в обиду. После похорон он пробыл еще 2 недели, помогал с документами, с наследством. Квартира осталась Вере, так было записано в завещании родителей. Максим не возражал, у него была своя жизнь, служба, постоянные командировки. «Ты справишься», — сказал он перед отъездом, — «ты сильная, если что, звони в любое время». Вера кивнула. Тогда она еще верила, что справится. Первые полгода слились в серое пятно. Она ходила на работу бухгалтером в небольшую торговую фирму, возвращалась домой, сидела на кухне, глядя в стену. Не плакала. Слезы закончились где-то на 3-й месяц. Просто существовала, как автомат. Подруги сначала звонили, потом перестали. Вера сама их отталкивала, не хотела никого видеть, не хотела разговаривать. Мир сузился до размеров квартиры и офиса. А потом появился Геннадий. Его привел общий знакомый. Высокий, не красавец, но и не урод. Он был внимательным, слушал, кивал. Когда Вера обмолвилась о родителях, он сказал: «Я понимаю, моего отца тоже не стало рано». Тогда эти слова показались ей спасением. Они начали встречаться. Геннадий был заботливым. Вера постепенно оттаивала. Максим позвонил через 2 месяца. Вера рассказала о Геннадии восторженно, сбивчиво. Брат выслушал молча. «Приеду на следующей неделе», — сказал он. «Хочу познакомиться с этим твоим Геннадием». Он произнес имя так, будто оно было чем-то неприятным. Вера не обратила внимания, списала на братскую ревность. Встреча прошла плохо. Максим и Геннадий не понравились друг другу с первого взгляда. Брат смотрел на жениха сестры с холодным прищуром, задавал странные вопросы о работе, о планах, о прошлом. Геннадий отвечал уклончиво, нервничал, потел. После его ухода Максим сел напротив Веры и сказал прямо: «Он врет. Не знаю, в чем именно, но врет. Не выходи за него». Вера вспыхнула. «Ты его даже не знаешь. Поговорил полчаса и уже все решил. Я людей за версту вижу, поверь мне.
Ты просто не хочешь, чтобы я была счастлива. Ты уехал, бросил меня одну, а теперь приходишь и указываешь, как жить». Слова вырвались сами, злые, несправедливые. Вера сама не ожидала от себя такой вспышки. Видимо, накопилось слишком много одиночества, боль, обида на весь мир. Максим побледнел. «Я тебя не бросал. Я служу, у меня контракт». «Контракт!» — Вера почти кричала. «Вот и езжай обратно к своему контракту, а мою жизнь оставь мне». Брат встал, постоял молча, глядя на сестру, потом надел куртку и ушел, не сказав больше ни слова. Это было 4 года назад. С тех пор Максим не звонил, не писал, не приезжал, словно растворился. Вера пыталась найти его, звонила на старые номера, писала знакомым, ей отвечали уклончиво. Уехал, где-то за границей, на связь не выходит. Сначала она злилась, потом тосковала, потом смирилась. У нее теперь была новая семья. Муж Геннадий, его заботливая мать Зинаида Петровна, его милая сестра Лариса. Свадьбу сыграли через 3 месяца после ссоры с братом, скромную, в ресторанчике на окраине. Максим не пришел, Вера даже не знала, дошло ли до него приглашение. Первые недели брака были нормальными. Геннадий работал или говорил, что работает. Зинаида Петровна приезжала почти каждый день, но Вера списывала это на материнскую любовь. Маска начала трескаться через месяц. Придирки, оскорбления, крики. Правила игры менялись каждый день. А потом Зинаида Петровна пришла и осталась. «Сыночку нужна помощь», — заявила она, расставляя свои вещи в шкафу. «А ту, невестушка, работай спокойно, я присмотрю за домом». Присмотр означал тотальный контроль. Свекровь проверяла каждую кастрюлю, каждую вымытую тарелку, каждое выглаженное полотенце. И все было не так, все было плохо, все было не по ее. «Генка», — тянула она за ужином, — «ты посмотри, какая у тебя жена неумеха. Вот у меня Лариска и готовит, и шьет, и вяжет, а это только деньги твои тратить умеет». Геннадий кивал, иногда добавлял что-то от себя. Постепенно из звери дорогой Вера превратилась в эту, потом в корову, потом в свинью. Она пыталась сопротивляться, говорила, что не потерпит оскорблений, угрожала уйти. И тогда Геннадий показал ей документы. «Помнишь, год назад ты подписывала бумаги?» Он усмехался, помахивая папкой на квартиру. «Теперь она моя. Так что если хочешь уйти, пожалуйста, только уйдешь на улицу». Вера похолодела. Да, она помнила. Геннадий тогда говорил о кредите на бизнес, о залоге, о том, что это временная мера. Она подписала не глядя, доверяла мужу, не читала, что подписывает. «Это дарственная дура», — Геннадий щелкнул ее по лбу. «Ты мне квартиру подарила, по доброй воле. Так что веди себя хорошо и можешь здесь жить, а будешь выступать — вылетишь». Вера знала, что дарственную можно оспорить. Она даже консультировалась с юристом тайком в обеденный перерыв. Юрист покачал головой: «Сложно. Вы подписали добровольно, были дееспособны, нужны доказательства давления или обмана, а их у вас нет». Доказательств не было, только ее слово против его слова. После этого Вера сломалась не сразу, но постепенно. Она перестала спорить, научилась смотреть в пол, говорить тихо, быть незаметной. 3 года. 1095 дней. Вера считала это, помогала не сойти с ума. Каждое утро она вставала в 6, готовила завтрак на 4, потом шла на работу, единственное место, где ее еще называли по имени. Потом возвращалась домой и становилась прислугой. Готовила, убирала, стирала, гладила, выслушивала оскорбления. Ночами, когда все засыпали, она выходила на балкон и смотрела на звезды. Вспоминала родителей, вспоминала Максима, вспоминала ту себя, ту Веру, которая умела смеяться, которая верила в счастье, которая думала, что жизнь впереди будет прекрасной. «Где ты, Макс?» — шептала она в темноту. «Где ты?» Темнота не отвечала. Сегодня был обычный день. Вера вернулась с работы, переоделась в старый халат. Хорошие вещи ей давно запретили носить дома. Зачем тебе выряжаться? Все равно никто не видит. Встала к плите. Свекровь сидела в гостиной перед телевизором, Лариса красила ногти в спальне, Геннадий где-то шатался, вернется к ужину, как обычно. Котлеты, картошка, салат, компот. Хлеб нарезать, масло поставить, тарелки расставить, приборы разложить. Вера делала это на автомате. Руки двигались сами, голова была пустой. Так было легче не думать, просто делать. «Эй!» — раздался голос свекрови. «Ты там уснула, что ли? Жрать скоро будет?» «Через 5 минут», — ответила Вера ровным голосом. «Давай быстрее, гости придут». «Гости?» — Вера нахмурилась. Никто не предупреждал о гостях. Впрочем, ее редко о чем-то предупреждали. Она была последняя, кто узнавал новости в этом доме. Геннадий вернулся не один. С ним был тот самый дальний родственник, имени которого Вера так и не запомнила. Они были навеселе, громко смеялись, хлопали друг друга по плечам. «А вот и мы», — провозгласил Геннадий с порога. «Накрыло уже?» «Да», — Вера кивнула.
Молодец, учишься. Они расселись за столом, Вера начала подавать, как обычно. Картошка, салат, котлеты, компот, хлеб, масло, соленье. И тогда Геннадий изрек ту самую фразу. «Эй, свин, сегодня в честь праздника можешь сесть с нами поесть». Ха! Праздника? Какого праздника? Вера непонимающе посмотрела на мужа. «Чего вылупилась?» — он ухмыльнулся. «Сегодня годовщина нашей свадьбы, забыла? 4 года, как ты мне ярмо на шею повесила». 4 года. Точно. Вера совсем потеряла счет времени. День свадьбы, который когда-то был самым счастливым днем в ее жизни, превратился в еще один повод для насмешек. «Садись, садись!» — Зинаида Петровна похлопала по стулу рядом с собой. «В кои-то веки побудь человеком!» «Ха!» Вера села, положила себе немного картошки, жевала, не чувствуя вкуса. «А завтра, между прочим, у нее день рождения», — вдруг вспомнила Лариса. 30 лет, да? Или 31? Я уже запуталась». 30, — сказала Вера. «О, юбилей!» — Геннадий расхохотался. «Старуха! Скоро на пенсию!» Они опять засмеялись. Вера смотрела в тарелку. Завтра ей исполнялось 30 лет. Круглая дата. Когда-то она мечтала, что к 30 годам у нее будет все. Любящий муж, дети, интересная работа, счастливая жизнь. Вместо этого вот это. Стул в углу стола, холодная картошка и люди, которые называют ее свиньей. Родители не дожили до ее 30-летия. Брат исчез, подруг не осталось. Она была одна, совершенно, абсолютно одна, со своим унижением, со своей болью, со своим молчаливым отчаянием. После ужина Вера мыла посуду, за спиной гремел телевизор. Она закончила, вытерла руки, вышла на балкон. Ночь была холодной, звездной. «Где ты, Макс?» – прошептала она в темноту. «Ты был прав, во всем прав, прости меня. Завтра ей исполнится 30 лет. Завтра будет такой же день, как все остальные». Вера закрыла глаза. Если бы она знала, что завтрашний день изменит все, она бы не поверила. После 3 лет ада трудно верить в чудеса. Но чудеса иногда случаются. Она вернулась в комнату, легла на диван, укрылась тонким одеялом. «Где ты, Макс?» — была ее последняя мысль перед сном. Она не знала, что ответ на этот вопрос уже совсем близко, что человек, которого она потеряла 4 года назад, никогда ее не забывал, и что завтра, в ее 30-й день рождения, он вернется. Утро 30-летия началось как обычно, с криков. «Эй, ты там спишь, что ли?» Голос Зинаиды Петровны прорезал тишину. «Завтрак сам себя не приготовит!» Вера открыла глаза. За окном едва светало, часы показывали 6:30. Она встала с дивана, накинула халат, пошла на кухню. Никто не поздравил. Впрочем, она и не ждала. Яичница, бутерброды, чай. Вера расставила тарелки, разлила заварку. Из комнат потянулись домочадцы, заспанные, недовольные, привычно игнорирующие ее присутствие. «Чай холодный», — буркнул Геннадий, отхлебнув из чашки. Вера промолчала. Чай был горячим, она только что сняла чайник с плиты, но спорить не имело смысла. «Сегодня к вечеру гости будут?» — объявила Зинаида Петровна, намазывая хлеб маслом. «Лариска, твой бывший одноклассник приедет. Валера, помнишь его?» Лариса оживилась. «Валерка? Тот, который в Москву уехал? Он же вроде бизнесом занялся. Вот-вот приедет. Надо стол накрыть по-человечески». Свекровь повернулась к Вере. «Ты после работы сразу домой. Купишь продукты, я список напишу. И приготовишь все как положено. Поняла?» «Поняла», — кивнула Вера. Ее день рождения. Гости, но не для нее. Стол, но не в ее честь. Как обычно. На работе коллега Наташа поздравила ее шепотом с юбилеем. «Верочка, спасибо. Отмечать будешь?» Вера покачала головой. После работы она купила продукты по списку свекрови, тащила тяжелые пакеты через двор, поднималась по лестнице. Лифт не работал. Дома ее встретил привычный хаос. Лариса красилась в ванной, Зинаида Петровна командовала по телефону. Геннадий ворался на диване. «Принесла?» — свекровь окинула взглядом пакеты. «Давай быстрее, времени мало». Вера переоделась и встала к плите. Салаты, нарезка, горячая. Руки работали на автомате, голова была пустой. Она старалась не думать о том, что сегодня ее день рождения, что ей исполнилось 30, что где-то в параллельной вселенной существует другая Вера, счастливая, любимая, окруженная близкими людьми. К 7 вечера стол был накрыт. Вера оглядела результат своих трудов. Красиво, богато, празднично. Для чужого праздника. Гости начали собираться. Тот самый Валера, полноватый мужчина с масляными глазками, пришел с бутылкой дорогого коньяка. Следом явились еще какие-то знакомые свекрови, пожилая пара и их взрослый сын. Вера подавала закуски, разливала напитки, убрала грязные тарелки. Ее никто не замечал.
Она была частью интерьера, обслуживающим персоналом. «А это кто?» — спросил Валера, кивнув на Веру. «Домработница», — Геннадий захохотал почти. «Жена моя. Правда, толку от нее, как от домработницы, никакого». Все засмеялись. Вера стиснула зубы и вышла на кухню. Она стояла у окна, глядя в темноту. 30 лет. И что она сделала за эти годы? Потеряла родителей, потеряла брата, потеряла себя. Из комнаты донесся хохот. Вера взяла поднос с горячим и вернулась. Геннадий, уже изрядно выпивший, схватил ее за руку. «Эй, свинья, сегодня в честь праздника можешь сесть с нами поесть». Ха-ха, это была его любимая шутка. Он повторял ее каждый раз, когда были гости, и каждый раз все смеялись. «Садись, садись», — поддержала Зинаида Петровна. «Покажи людям, какая ты у нас скромная». Вера села на краешек стула, положила себе немного салата, жевала, не чувствуя вкуса, глядя в тарелку. «А чего такая смурная?» — поинтересовался Валера. «Муж не обижает?» «Да куда там?» — Геннадий отмахнулся. «Она у меня тихая, слова лишнего не скажет. Правда, дорогая?» Он произнес «дорогая» с такой издевкой, что Вере хотелось швырнуть ему в лицо тарелку с салатом. Но она только кивнула, и в этот момент раздался стук в дверь. Громкий, требовательный, уверенный. Все замолкали, переглянулись. «Кого там черт принес?» — Геннадий нахмурился. «Все вроде здесь». Стук повторился, еще громче. «Иди открой», — свекровь кивнула Вере. «Чего сидишь?» Вера встала, прошла через коридор. Сердце почему-то билось быстрее обычного. Хотя с чего бы? Наверное, сосед пришел жаловаться на шум. Она открыла дверь. На пороге стоял мужчина. Высокий, широкоплечий, в дорогом темном пальто. За ним еще один, чуть пониже, с внимательным взглядом. Вера подняла глаза на лицо первого, и мир остановился. «Макс!» Ее голос был едва слышен. Шепот. Выдох. Брат смотрел на нее, и в его глазах было что-то, от чего у Веры перехватило дыхание. Боль, гнев, нежность — все одновременно. Максим изменился за 4 года. Возмужал, раздался в плечах, в волосах появилась седина на висках, лицо стало жестче. Но это был он, ее брат. «С днем рождения, сестренка», — сказал он тихо. Я вернулся. Вера стояла не в силах пошевелиться. Это сон, это не может быть правдой. 4 года молчания, и вдруг он здесь, на пороге, в ее день рождения. «Кто там?» — раздался голос Геннадия из комнаты. «Чего застряло?» Максим мягко отодвинул сестру и шагнул в квартиру. Его спутник вошел следом, закрыв за собой дверь. Они прошли в комнату. Вера шла за ними на негнущихся ногах, как во сне. Максим остановился на пороге гостиной, оглядел застолье, пьяного Геннадия, Зинаиду Петровну с куском торта в руке, Ларису с бокалом вина, гостей. Потом перевел глаз на сестру, худую, бледную, в застиранном платье, с потухшими глазами. Его лицо окаменело. «Значит, так вы тут живете», — произнес он ровным голосом. «Интересно». Геннадий вскочил. «Ты кто такой? Что за наглость врываться в чужой дом?» «В чужой?» — Максим усмехнулся, но усмешка не достигла глаз. «Это квартира моих родителей и моей сестры. А вы тут кто?» Зинаида Петровна побагровела. «Да как вы смеете? Генка, вызывай полицию». «Это же бандиты какие-то! Полицию!» Максим достал из кармана телефон. «Давайте вызовем. Заодно обсудим, как вы обманом завладели чужой недвижимостью. Я уверен, им будет интересно». Геннадий побледнел. «Какой еще обман? Квартира моя. Здравствуй, свинья. В честь праздника у вас есть возможность пообедать с нами». Мужчина и его близкие ржали. Я провел 3 года в таком состоянии. Тем не менее, в дверь внезапно постучали. Лучший подарок, который я когда-либо получил, это возмещение ущерба тем, кто обидел меня. Вера чувствовала дрожь подноса в своих руках. Когда горячий жир от котлет плеснул на ее запястье, она даже не почувствовала боли. 4 хохотали за столом. Ее муж Геннадий, ее мать Зинаида Петровна, сестра Лариса и неизвестный отдаленный родственник, имени которого Вера не запомнила за 3 года. Как корова заснула. Геннадий ударил ладонью по столу. «Приготовьте жратву!» Вера поставила блюдо на стол. У него дрожали руки. Как всегда, она отступила к стене, чтобы не мешать, чтобы оставаться незамеченной и не вызвать насмешки. «Помнишь ли ты ее на свадьбе, мама?» Лариса захикала, пока накалывала котлету на вилке. «Неправильно одевать платье. Я продолжал связываться с Генкой по поводу вашего желания. Не беспокойтесь об этом». Зинаида Петровна махнула рукой с зажатым куском хлеба.
Я сразу понял, что это не имеет смысла. Не умеет готовить и убирать, одним словом, уровень бедности. Вера зажмурилась. 5 лет назад ее жизнь полностью изменилась, когда они произносили это слово так, будто оно было ругательством. Потеря родителей была ее собственной виной и позором. Отец, Николай Сергеевич, работал на заводе инженером. Мама, Татьяна Александровна, преподавала музыку в школе. Они жили в большой квартире с 3 комнатами, высокими потолками и большими окнами. Все воскресенья мама готовила блины. Когда отец читал журнал вслух, старший брат Максим подшучивал над Верой, таская самые румяные кусочки из тарелки. Все это произошло в один вечер октября. С дачи родители вернулись домой. Вера была приглашена, тем не менее она отказалась от этого. На работе я испытывал стресс, отчеты требовались каждый квартал. В то время Максим был в командировке. Он сначала служил в армии, а затем перешел на контрактную службу в спецподразделении. Грузовик вылетел в противоположном направлении. Водитель, находящийся за рулем, уснул. Мать и отец погибли одновременно. Во всяком случае, правоохранительные органы сообщили. Вера не знала, было ли это правдой или просто желанием утешить. Максим прибыл на церемонию прощания самолетом. Серое, каменное, застывшее лицо было в памяти Веры. У могилы он держал ее за руку и молчал. Потом они вернулись в разрушенную квартиру, и Вера впервые увидела своего твердого, непоколебимого брата плачущим. «Я должен был быть здесь», — повторял он. «Это было так, как должно было быть». Вера утешала его, несмотря на то, что он сам едва держался. Они были близки с братом. Разница в 4 года никогда не создавала проблем. Максим научил свою младшую сестру общаться, кататься на велосипеде и не давать себя в обиду. Он остался еще на 2 недели после похорон, чтобы помочь с документами и принимать наследство. В завещании родителей указано, что квартира остается в Вере. Максим не высказался, он постоянно путешествовал. «Ты справишься», — сказал он перед отъездом. «Ты силен. Если это так, вы можете связаться со мной по телефону в любое время». Вера кивнула. В то время она продолжала верить в свои способности. Первые 6 месяцев были испорчены. Она работала бухгалтером в небольшой торговой компании, и, вернувшись домой, она сидела на кухне и смотрела в стену. Не плакала. На 3-й месяц слезы ушли. Он просто был. Поначалу друзья звонили, но позже перестали. Вера сама отталкивала их. Она не хотела встречаться и общаться с кем-либо. Геннадий появился после того, как мир сузился до размеров квартиры и офиса. У него был общий знакомый, высокий и не очень обольстительный. Он внимательно слушал, а затем кивал. «Я понимаю, что моего отца тоже не стало рано», — ответил он на вопрос о родителях Веры. Эти слова спасли ее. Они начали общаться друг с другом. Геннадий был заботливым. Вера постепенно отошла. Максим позвонил через полгода. Вера сбивчиво описала Геннадия. Брат внимательно прислушивался. Он заявил: «Я приеду на следующей неделе. Я хотел бы познакомиться с Геннадием, которого вы любите». Он произнес имя так, будто ему было неприятно. Вера игнорировала это, ссылаясь на ревность брата. Встреча не увенчалась успехом. Сначала Максим и Геннадий не ладили. Брат задавал странные вопросы о работе, планах и прошлом, глядя на жениха сестры с холодным прищуром. Геннадий отвечал уклончиво, нервничал и потел. «Он врет», — прямо заявил Максим после его ухода. «Несмотря на то, что я не знаю, в чем именно он лжет, не следуйте ему». Вера воскресла. «Вы не знали об этом». Поговорил около получаса, прежде чем принять решение. «Я не могу видеть людей прямо. Я обещаю, что ты просто не хочешь, чтобы я чувствовал счастье. Вы ушли, оставив меня одного, а теперь пришли, чтобы давать советы». Слово само собой вырвалось, злое и несправедливое. Вера не ожидала такого энтузиазма от себя. На весь мир, похоже, накопилось слишком много одиночества, страданий и обиды. Константин побледнел. «Я вас не оставил, я занят, я заключил контракт». Вера чуть не вскрикнула. «Я должен сохранить мою жизнь, а вы должны вернуться к вашему контракту». Брат встал, неподвижно смотрел на сестру, а затем надел куртку и ушел, не сказав больше ничего. Это было 4 года назад. С тех пор Максим словно исчез. Он никогда не звонил или не писал. Пытаясь связаться с ним, Вера звонила и писала на знакомые номера. «Он уехал где-то за границу, на связь не выходит», — уклончиво ответили ей. Сначала она была в ярости, а затем в тоске.
Потом она достигла консенсуса. У нее новая семья. В скромном ресторане на окраине свадьбы Геннадий, его жена Зинаида Петровна и его ласковая сестра Лариса через 3 месяца после конфликта с братом. Вера даже не знала, получила ли Максим приглашение. У меня были нормальные недели после развода. Геннадий был занят или заявлял, что он был занят. Несмотря на то, что Зинаида Петровна приходила почти каждый день, Вера считала, что это было следствием материнской любви. В течение месяца маска начала разламиваться. Придирки, ссоры и крики, правила игры регулярно менялись. Потом Зинаида Петровна пришла и осталась. Она заявила, что сыночку нужна помощь, расставляя свои вещи в шкафу. «А ты, невестушка, выполняй свою работу. Я являюсь господством в доме». Присмотр требовал полного контроля. Свекровь проверяла каждое полотенце, кастрюлю и тарелку. Кроме того, некоторые вещи шли не так. Все было отвратительно. Ей было тяжело. После ужина она крикнула: «Генка, посмотри на твою глупую жену. У меня есть Лариска, которая занимается приготовлением, шитьем и вязанием. Кроме того, он может помочь вам сэкономить деньги». Геннадий кивнул и добавил что-то еще. Постепенно вероизвержения превратились в эту, затем в корову, а затем в свинью. Она пыталась противостоять, угрожала уйти и заявляла, что не позволит оскорблениям произойти. Геннадий продемонстрировал ей материалы. «Подписали ли вы документы год назад, помните?» Он усмехнулся, помахав папке на дверь. «Она стала моей. Просто выходи, если хочешь». Вера бледнеет. Да, она это помнила. Геннадий рассматривал кредиты на бизнес и залоги как временное решение. Поскольку она доверяла мужу, она подписала, не глядя, что она делает. Это неразумное дарственное. Геннадий похлопал ее по лбу. «Вы добровольно предоставили мне жилье. Вы можете остаться здесь, а затем уехать». Вера знала, что дарственное может быть поставлено под сомнение. В обеденный перерыв она даже провела консультации с адвокатом тайком. Юрист тяжело покачал. «Вы добровольно подписали, и вы были дееспособны. У вас нет свидетельств обмана или давления. Никаких доказательств не было, только ее утверждение противоречит ему». После этого Вера постепенно ослабла. Она научилась оставаться незаметной, говорить тихо, перестать спорить и смотреть в пол. Вера считала, что это помогало ему избежать сумасшествия. Каждый день она вставала в 6 часов утра и готовила завтрак для 4 человек. После этого она начала работать в одном и том же месте, и там ее еще называли по имени. После этого она вернулась домой и работала помощницей. Работала, готовила, убирала, стирала, гладила, выслушивала оскорбления, она выходила на балкон и наблюдала за звездами, пока все спали. Вспоминала себя, родителей, Максима, ту Веру, которая умела смеяться, верила в счастье и думала, что жизнь впереди прекрасна. «Где ты, Макс?» — в темноте она прошептала. «Как ты?» Темнота ничего не ответила. Был обычный день. Вера вернулась домой с работы, одевшись в свой старый халат. Ей давно запретили носить одежду дома. Что заставляет вас терять время? Тем не менее, никто не замечает этого. Приблизилась к плите. В гостиной мать сидела перед телевизором. В своей комнате Лариса красила свои ногти. Как обычно, Геннадий быстро вернулся к ужину. Котлеты с картошкой, салатом и компотом. Нарежьте хлеб, добавьте масло, расставьте тарелки и разложите посуду. Это было естественным результатом Веры. У него не было головы, а руки сами двигались. Было проще действовать, а не размышлять. «Привет», — поздоровался голос матери. «Вы не спали там? Вскоре они будут есть». Через 5 минут Вера спокойно ответила. «Поспеши, будут гости. Вы посетитель?» Вера бледнеет. Никто не сообщал о том, что гости были. В любом случае, ее редко о чем-то предупреждали. Она была последней, кто узнавал о новостях в этом доме. Геннадий не был один. Он был самым отдаленным родственником, чье имя я так и не смогла вспомнить. Они громко смеялись и хлопали по плечам друг друга. «Мы пришли», — объявил Геннадий. «Получилось?» «Точно», — Вера кивнула. «Вы превосходны. Учишься?» Они присели к столу. Вера начала проявляться, как и полагается. Картошечка, салат, котлеты, компот, хлеб, масло и соленья. «Эй, свинь!» — повторил Геннадий. «Вы можете пообедать с нами в честь праздника?» «Да. Поздравления. Какая будет программа праздника?» Вера удивленно посмотрела на мужа. «Что изменилось?» Он посмеялся. «Сегодня 4-й день нашей свадьбы, и прошло 4 года с тех пор, как вы повесили мне ярмо на шею. Именно так». Вера потеряла время. День свадьбы, который когда-то был для нее самым счастливым днем в жизни, превратился в еще один повод для насмешек. «Поместитесь», — Зинаида Петровна похлопала по стулу рядом. «В конце концов, ты становишься человеком». Ха. После того, как она села, Вера положила себе немного картошки и жевала, не чувствуя вкуса. Кроме того, она завтра празднует свой день рождения. Внезапно Лариса вспомнила свой 30-летний. Или 31. «Я уже запутался», — спокойно сказала Вера.
«Юбиляр». Геннадий был подавлен. «У меня скоро пенсия, бабушка». Они просто засмеялись. Вера посмотрела на тарелку. Ей исполнится 30 лет завтра. Постоянно. Она мечтала, что к 33 годам у нее будет все, что ей необходимо. Любящий муж, дети, интересная работа и счастливая жизнь. Вместо этого вот что. Стул в углу стола, холодная картошка и люди, которые называют ее свиньей. До ее 30-летия ей не было родителей, друзья и товарищи исчезли. Со своим молчанием, унижением и болью она была полностью одна. После ужина Вера мыла посуду. На заднем сидении телевизор гремел. По завершении она вышла на балкон, вытерла руки. Звездная и холодная ночь. «Где ты, Макс?» В тишине она прошептала. «Вы правы. Он прав во всех отношениях. Приношу извинения. Ей исполнится 30 завтра. Завтра тот же день, как и все остальные». Вера вздрогнула. Она не могла бы поверить, если бы знала, что завтрашний день изменит все. После 3 лет ада трудно верить в чудеса, но они действительно происходят. Повернувшись в свою комнату, она легла на диван и укрылась одеялом тонкого цвета. «Где ты, Макс?» Это была ее последняя мысль перед сном. Она не знала, что ответ на этот вопрос приближался, что человека, которого она потеряла 4 года назад, никогда не забывал о ней, и что он вернется завтра на ее 30-летний день. «Эй, ты там спишь, что ли?» — обратился голос Зинаиды Петровны. «Он не может приготовить себе завтрак». Вера представила его лицо. Часы за окном, показывающие 6:30, едва светились. Встав с дивана, она сбросила халат и пошла на кухню. Ни один человек не принял поздравлений, однако она не ожидала яиц, бутербродов и чая. После того, как она разложила тарелки, Вера разлила чай. Домочадцы, недовольные и привычно не замечая ее присутствия, потянулись из комнат. Сладкий чай Геннадий выпил из своей чашки и громко буркнул. Вера не выразила своего мнения. Чай готов. Хотя она только что сняла чайник с плиты, спорить было бесполезно. После того, как смазала хлеб маслом, Зинаида Петровна сообщила, что сегодня к вечеру будут гости. Ваш бывший одноклассник Лариска будет присутствовать. Валера, помнишь ли ты его? Лариса ожила благодаря Валерке, который уехал в Москву. Он работал. Будет скоро. Стол должен быть по-человечески накрыт. Внимание свекрови привлекло Вера. Вы возвращаетесь домой сразу после работы? Я составлю список вещей, которые вы собираетесь приобрести, и вы подготовите все правильно. Я узнала. Я понимаю, согласилась Вера. Ей сегодня день рождения. Стол, но не в ее интересах. Гости, но не в ее интересах. Как обычно. Ее коллега по работе Наташа поздравила ее с юбилеем. Я очень благодарен вам, Верочка. Вы будете отмечать? Вера просто пожала плечами. После работы она купила продукты по списку свекрови, тащила большие коробки через двор и поднималась по лестнице. Лифт не работает. Ее дом был полон привычного хаоса. Лариса красилась в ванной. По телефону Зинаида Петровна дала указание. Он был получен Геннадием, который валялся на диване. Свекровь посмотрела на пакеты. «Поспешите, у вас осталось немного времени». Вера снова одевалась и встала к плите. Салаты, нарезки, горячие. У него не было никаких мыслей, а его руки работали как по команде. Она старалась не думать о том, что ей исполнилось 30, и что она счастлива, любима и окружена близкими людьми в другом месте. К 7 часам вечера на столе уже было все приготовлено. Вера заметила, что ее работа была привлекательной, богатой и праздничной. Чужой праздник начал собирать гостей. Толстый масляный Валера явился с бутылкой дорогого коньяка. Следующими были известные свекрови, пожилая пара и их взрослый сын. Вера раздавала закуски, разливала напитки и убирала грязные тарелки. Ее присутствие никто не заметил. Она работала в интерьере, обслуживая персонал. «И кто такой?» «Вера?» Валера кивнул на нее. «Домоработница для домашнего хозяйства». Геннадий почти хотел этого. «На самом деле я полагаюсь на нее так же, как на домоработницу». Все смеялись. Вера испугалась и пошла на кухню. 30 лет она стояла у окна и смотрела в темноту. Что она делала за весь этот период времени? Потеряла себя, брата и родителей. Из зала раздался смех. Вера вернулась и взяла горячий поднос. Выпивший Геннадий взял ее за руку. «Приветствую, вы можете пообедать с нами в честь праздника». Да, эта шутка была одной из его любимых. Он повторял ее каждый раз, когда приезжали гости. Кроме того, люди всегда смеялись. «Садись, садись», — поддержала Зинаида Петровна. «Покажите миру свою скромность». Вера села на краюшек стула и жевала салат, не чувствуя вкуса, глядя в тарелку. Кроме того,
Что такое смутное? Валера заметил. Не раздражает ли вас ваш муж? Кто это? Геннадий улыбнулся. С ней я спокоен. Слово не имеет значения. На самом деле, любезная. Он произнес это с такой издевкой, что Вере захотелось швырнуть ему тарелку с салатом в лицо. Дорогая. Тем не менее, раздался стук в дверь, как только она ответила «да». Сильный, требовательный и самоуверенный. Встали все и переглянулись. Кого дьявол привел туда? Геннадий сделал улыбку. Тем не менее, это место похоже на это. Стук был еще более громким. Свекровица попросила Веру открыть дверь. «Чего ты сидишь на этом месте?» Вера поднялась и прошла по коридору. Неясно, почему сердце билось быстрее, чем обычно. Возможно, кто-то из соседей пожаловался на шум. Она направилась к двери. На пороге стоял высокий, широкоплечий мужчина в темном пальто, которое было очень дорогим. Еще один, расположенный ниже, внимательно наблюдает за ним. Когда Вера увидела первого человека, мир остановился. «Максим». «Я...» Невозможно было услышать ее голос. Взгляд. «Вздохните». Брат смотрел на нее, и в его глазах было что-то, что Вера не могла объяснить. Боль, раздражение, чувство неловкости. Сразу. Максим менялся за 4 года. Раздался в плечах, возбудившись, виски покрылись сединой, лицо стало более устойчивым. Но это был он, брат сестры. «Поздравляю тебя с днем рождения, сестренка», — сказал он тихо, когда его спросили. «Я вернулся в свой дом». Вера не могла измениться. Это похоже на сон. Невозможно, чтобы это было правдой. Он провел 4 года в молчании, затем внезапно появился прямо перед ее днем рождения. Каковы эти люди? Голос Геннадия раздался из комнаты. Какова проблема? Максим спокойно отпустил сестру и вошел в дом. Закрывая дверь, он следовал за ним. Они прошли внутрь помещения. Вера шла за ними, как во сне. Максим остановился на пороге гостиной и посмотрел на зал, в котором были Геннадий, который был пьяный, Зинаида Петровна, держащая в руке кусок торта, Лариса, держащая бокал вина, и гости. Потом посмотрел на свою худую и бледную сестру с потухшими глазами и застиранным платьем. Он бледнеет. «Вы так тут живете?» — сказал он ровным голосом. «Кто ты?» — спросил Геннадий, вскочив. «Что за наглость проникать в дом других людей? В другом месте?» Максима не было глаз, хотя он усмехнулся. «Этот дом является домом моих родителей и сестры. А вы кто такой?» Зинаида Петровна имела большую собственность. «Как вы себя чувствуете? Генка, позвони полицейскому. Это напоминает банду». «Полицейские?» Максим взял телефон из своего кармана. «Мы можем связаться. Заодно поговорим об обмане чужой недвижимости. Я уверен, что они проявят интерес». Геннадий улыбнулся. «Какие другие обманы есть? Я владелец дома».